Всем привет! С вами я Даша Бест. И это моя подруга Даша. Мы занимаемся какой-то фигней и пишем какой-то бред. А еще у меня ужасный голос. Вы меня не видите, вы видите только вот это. Сейчас -то Даша тебе покажу. Ой, блин! Ой, блин, Стоп, открывайся Вот. Даша все видит. Даша, ты теперь это видишь. Да! Да! да. Короче, сейчас я вам покажу свое творение. Ну, не глава первая. Вы можете сами сейчас вот это вот все прочитать. Вот этот всякий бред. Да, простите, если есть ошибки. Теперь Даш на творение. Сейчас. Лапена. Ну, я написала. Я и мой попугай. Подождите, сейчас я прочитаю. И рано, рано, рано я встала и пошла гулять. Дядя, простите за мой волос. И нашла сначала щенка, а потом кота. А, меня зовут Лена, мне 7 лет. Я живу в Париже. Там так, продолжаем. Шла я с котом и с щенком, и встретила, это пишет моя подруга, не я, Пришла с ним домой, и сказала, мама, можно они будут жить со мной у меня дома? Она сказала, нет, не все, один только, и стала я думать по образу. Сначала щенка, Даша пишет Даша. Попытайся Даша побыстрее писать, но я буду значит, что, на паузу ставить, а потом кота. Вы сами видите, я не знаю, зачем я захотела снять это видео. Просто захотела на днах и поиздеваться. А потом попугая Ставить на паузу. Я буду все говорить честно. Она не хочет, чтобы я снимала это видео. Я хочу, чтобы она разозлилась, поэтому я это делаю. Вот так вот. Вот так вот и живем. Не знаю. Может побыстрее писать, а, пожалуйста. И наконец выбрала попугая. Молодец. Вы видите сейчас только, где мы пишем. Я не хочу показывать свое лицо и лицо Даши. Не хочу и не буду показывать. Да, что быстрее пиши. Попугаем. Вторая. Пенгуин. Пенгуин. Наша вторая ци глава Пенгуин. И не так смайлик поставила. Так, если видео долгое, простите, пожалуйста. Даша точно пересмотрит на видео на моем канале. Я это знаю. Да, Даша, я вообще это... написала не пенгуин. Я написала э, пен... выбрала вообще пингвинчика. Пен... У тебя просто нет такого смайлика, и ты, ты не сможешь... Ты будешь смотреть это на моем канале? Угу. Обязательно посмотрите, тебе понравится. Утром я проснулась, посмотрела на число и увидела, что сегодня мой день рождения. Кстати, ребята, если вы думаете, что я так быстро пишет, то вы ошибаетесь. Это я просто все время на паузу ставлю. Вы все, кажется, забыли. Вы все, кажется, забыли. Все. Угу. Намекнуть, что... Нина, что ты постаралась намекнуть, а? Поняли, Мина, Мои, мои намеки, просто извините. Просто извините. Просто извините. Короче, Простите я, я, как я как просто не так не написала. Идем Поч дальше. дальше. Идем дальше. Я, я не, расстроилась. не расстроилась. Давай дальше пошли. Огуляла. А а а гу... а гула со своим попу... со своим попугаем. Агула со своим попугаем. Гуляла со своим попугаем. Молодец, да. А со своим попугаем, молодец. Прихожу я домой и вижу никого. Может, я никого не вижу? Я, я уже была. закричала с днем рождения. И закричали с днем рождения. Конец, да? Нет, да, Нет все. сейчас. Да, видите, что я кое-что открыла нечаянно, но это было совсем нечаянно, поэтому да. Было большое веселье. Пиши конец. Конец. Пиши. И я Даша. Ну и все, пока-пока.